Сейчас посмотрим люфт переднего кардана на шлицах. Так, не видно. Сейчас поставим. Ух ты, невозможно прицепить. Так, одним пальчиком. Сейчас буду держать. Блин, короче, я думаю, неудобно. Так должно видно быть. Может, еще это небольшой? Еще передняя полуось разбита. Левая. Вот тут он получается внутри. Вот там разбито или нет. Вот тут. Короче, внутренне очень сильно разбит. Внутренне щелкает.